А теперь вернемся к Декарту и поговорим о познании. А каковы же правила познания? Ведь у познания могут быть выделены различные цели, но общая цель познания – это истина, это сущность, подлинная сущность вещей. И когда мы о чем-то начинаем размышлять, то правила становятся другими. В частности, здесь в познании решимость уже опасна. Почему? Потому что вы, скажем, имеете какую-то гипотезу и без всякой ее проверки делаете свой вывод. Мы часто читаем работы, особенно в популярной литературе, где человек еще и проблемы поставить не успел, а уже формулирует какой-то свой вывод. Он проявляет решимость. Здесь она не нужна. Здесь решимость в познании – это источник ошибок. И что же тогда является правилом познания? Декарт отвечает – сомнение. Исследователь сомневается. В чем? Строго говоря в пределе, во всем. Исследователь должен начать с нуля. И Декарт начинает разговор с нами, он предлагает нам усомниться во всем. Вот мы пришли в какую-то науку и начинаем задавать вопросы. Вопрос первый. Кстати говоря, то, что я сейчас излагаю, это, конечно, не строгий пересказ работы Декарта «Начало философии» и некоторых других. Рассуждения о методе и так далее. Но пересказ является, конечно, не строгим. Задается первый вопрос. Можно ли сомневаться в уже имеющихся знаниях? Вот мы в науку пришли, у этой науки есть опыт. Нам говорят, изучите этот опыт, овладейте знаниями. Мы спрашиваем, а может быть, в них стоит усомниться в этих знаниях? Стоит или нет? Декарт отвечает, конечно. Конечно, мы вправе сомневаться в любом знании, потому что это знание когда-то открыл человек, а людям свойственно ошибаться. Мы можем усомниться в прошлых знаниях. Задается следующий вопрос. Можно ли сомневаться в истинности чувственных данных? Поясним. Чувственных данных. Данных восприятия, ощущения, то, что нам дает переживание и так далее. Почему мы задаем такой вопрос? Вот почему. Потому что наука по Декарту всегда основана на опыте. Изучать ведь можно то, и мы об этом говорили, изучать можно то, что можно проверять. А как проверять? На опыте. А опыт на чем основан? На чувственных данных. И тогда мы спрашиваем, истинны ли чувственные данные? Мы сомневаемся. Почему? А потому что есть масса иллюзий восприятия. Карандаш в стакане с водой выглядит изломанным, а на самом деле он прямой. И есть масса других иллюзий восприятия. Органы чувств сплошь и рядом нас обманывают. Это ненадежный источник данных. И тогда мы спрашиваем дальше. Мы задаем вопрос, который надо понять правильно. И, надеюсь, мы поймем правильно, потому что у нас слово «существование» стоит в кавычках. Мы задаем такой вопрос. Можно ли сомневаться в существовании внешнего мира?
Только слово «существование» вы можете пользоваться кавычками, можете не пользоваться, это уже все равно. Слово «существование» здесь имеет такое значение. Это существование для науки. Не существование в жизни. Если кто-то задаст вопрос, существует ли внешний мир в жизни, он рано или поздно окажется в клинике. Это понятно. Но здесь-то речь идет о науке. Можно ли сомневаться в существовании внешнего мира? Конечно. Потому что источником знаний о внешнем мире являются чувства, чувственные данные, а они могут нас обманывать. Значит, и мир, который нас окружает, еще неизвестно, существует или нет для науки. Вы знаете, Декарта немало обижали у нас в стране в 20 веке. Не будем упоминать, кто, хотя этих персонажей вы знаете, и в старых учебниках по философии, которых вы, к счастью, уже и видеть не должны, наверное, а может должны, я не знаю, они будут интересны для психолога через какое-то время в смысле анализа психики тех, кто это писал. Но были, например, такие, говорят, как это мир не существует? Что это нам такое утверждают? Почему это так? Говорили там о графине, о стакане. Вот я сжимаю графин или стакан, или я задеваю об угол и ударяюсь об угол. Мне больно. Как же мир не существует? Но все это наивность, понимаем мы. Потому что человек говорит о жизни, а ему толкуют о познании. А он эту разницу не понимает. И Бог с ним. А мы пойдем дальше. Так спрашивает Декарт несколько раз. Мы задали 3 вопроса, у него их больше. Но мы остановимся здесь и зададим основной вопрос. А все-таки что же существует? Если в одном сомневаемся, в другом, в третьем, а может быть и далее, в конце концов задаем вопрос, а что существует? И Декарт отвечает, когда мы сомневаемся, то существует для нас только одно, то, что мы сомневаемся. Несомненен только факт нашего сомнения. И мы, конечно, не думаем, что Декарт играет словами, хотя это звучит как тавтология. В чем сомневаемся, то и существует. И тогда Декарт, вот здесь он уже не настаивает на термине «сомнение», он расширяет этот термин и вводит термин «сознание» или «сознаю». По латыни это звучит как «когито». Из уважения к философии, из уважения к Декарту поговорим на латыни, вернее не поговорим, а сейчас вспомним одну из базовых декартовых фраз. «Сознаю». И Декарт произносит. И то, что он произносит, есть базовое правило научного познания. Когито эрго сум. Когито и обычно переводят мыслью, следовательно, существую. Мыслью, следовательно, существую. Так переводят на русский. Правда, сразу сделаем одно небольшое уточнение. Когито – это не мыслю, это сознаю. И Декарт сразу определяет, что такое сознание. Это не только мысль. Это возможность что-то представить сознательно. Возможность что-то понять.
может быть, даже понять при участии эмоциональной сферы. Что-то понять, что-то принять. Принять к исследованию, например. Сознаю. А вот теперь более серьезный разговор. Фраза «cogito ergo sum» имеет массу значений. У нее есть буквальный перевод, который нам, особенно когда мы психологи, нам он сразу приходит на ум, мы его как бы слышим, нам говорят «мыслю, следовательно, существую». Кто-то может подумать, что Декарт настолько безумен, что он пытается кому-то доказать, что он существует, и говорит «я мыслю, значит, я существую». Это, конечно, не так. Это философская фраза, Декарт не говорит о жизни. Даже если эту фразу так понимать, применительно к человеку, то она вновь превращается в тавтологию. Мыслю, а значит существую, как мыслящий. И все. Но это точно так же. Сомневаюсь, значит существую, как сомневающийся. Ну и что в этом особенного? Это обычная, даже как бы бытовая фраза. Хотя она может иметь и высокий смысл, когда помыслить, подумать о чем-то, рассуждать логично в неопределенной ситуации. Бывает, и это требует отваги. Но мы-то с вами понимаем, что данная фраза – ответ на другой вопрос. Это не ответ на вопрос, кто существует или не существует. Это ответ на вопрос, что можно изучать научно. И этот ответ не так-то просто увидеть. Точнее, осознать, понять. А ответ-то звучит на самом деле так. Посмотрите. Вот ответ на вопрос, что можно изучать научно. Что существует для науки. Что сознаю, что могу представить сознательно, то и существует, то и могу изучать. Что могу представить сознательно, то и изучаю. Современный человек сказал бы, подставил бы под слово «когито» не просто «сознаю», а, скажем, «строю модель», «строю теоретическое представление», скажем, «модель атома». Простите, атом в жизни существует? Кто-нибудь видел атом? Нет. А в науке он существует. Почему? Потому что есть представление о нем. Мы формулируем еще один вывод на основе Декарта, и он более короткий. Сознание есть условие, в данном случае научного познания. Сознание есть условие научного познания.